В экспофоруме в ходе выставки Smart Transport 2019 презентовали новый поезд метро «Вагон-2020», который разработан специально для петербургского метрополитена. Состав создан компанией «Трансмашхолдинг». В рамках проекта «Вагон-2020» предусмотрено создание инновационного подвижного состава, который будет отличаться не только интерьером, но и применением в нем новых материалов и передовых технологий, позволяющих сделать передвижение составов комфортнее и безопаснее. Ранее представители Трансмашхолдинга в СМИ указывали на малошумность нового поезда, наличие у него инновационной системы освещения, использование ЖК-табло и других новшеств, которые сделают пребывание пассажиров в вагоне более комфортным. Связь завершена. Помимо этого, поезд сможет отслеживать и самочувствие машиниста, предупреждая диспетчера даже о странностях в его поведении, а при экстренной ситуации самостоятельно сможет произвести плавную остановку состава. В итоге, российская новинка для метрополитена позволит повысить комфорт и безопасность. Также состоялось подписание нового соглашения о сотрудничестве ОАО «Октябрьский электровагоноремонтный завод», входит в компанию «Трансмашхолдинг», и Петербургский метрополитен. Подписи на нем поставили